Первый раз Виточка замерзла она. Я замерзла на Бали первый раз. Да. Закуталась в плед. Да. Греюсь у камина. Вот. Тепленько. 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 Да, на севере Бали очень-очень холодно. И здесь реально нужен и плед, и камин. Здесь это просто необходимо. Это наши помазанники. Вот. И вот мы, как говорится, греемся. Кто как может. Это ваш верный слуга. Мы вас благословляем, пусть мир Божий пребудет в вашем сердце. Мир и благодать на вашей жизни, да, умножатся. Да, умножатся. Мир и благодать на вашей жизни, да, умножатся. И на ваших финансах мир и благодать, да умножится. И в вашей семье мир и благодать да умножится. И на вашем здоровье мир и благодать да умножится. Амен. Мы любим вас и благословляем вас. Каждого. Амен. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.